My royal... Ну ладно. Вот что я сделаю. Я расскажу тебе историю. Слышишь их? Всех этих людей, которые жили в страхе перед тобой и твоим страшным судом. Людей, чьи предки отдавали жизни, жертвовали собой ради тебя. Слышишь, как они поют? Да, тебе нравится думать, что ты бог, но ты не бог. Ты просто паразит с жадностью и завистью, поглощающий чужие жизни. Ты питаешься ими, их воспоминаниями о любви и потерях, рождениях и смерти, радостях и печалях. Так что... Давай. Возьми мои воспоминания. Надеюсь, у тебя хороший аппетит. Потому что я прожил долгую жизнь и немало повидал. Я ушел от последней великой войны времени. Я отметился уходом повелителей времени. Я видел рождение Вселенной, наблюдал, как ее время уходило. Секунда за секундой, пока ничего не осталось. Ни времени, ни пространства. Только я! Я бывал во Вселенных, где законы физики были созданы гением безумца! Я видел застывшие Вселенные и горящие создания. Я видел вещи, в которые ты бы не поверил. Я потерял такое, чего тебе никогда не понять. И я многое знаю. Тайны, которые никогда не были раскрыты. Знания, о которых никогда не должно быть сказано. Знания, которые заставят сиять паразитирующего бога. Так что давай! Забирай! Забирай все, крошка! Бери! Отдаю все!